нужны эти мелочи? Не знаю. Или забрать лучше? Но это точно не нужна. Это может еще пригодиться кто-нибудь там в щелях. Все. И не знаю, а это я думаю. Это что за переходник? Это, наверное, да. Что за переходник? Это на трубку для того, чтобы ставить. Вот. А, это, наверное, чтобы это к станкам подключать. Нет, это, наверное... Нет, вот это. А, да, это переходник для станков. 100%.